Доброго дня, вас вітає СТО Київ, автоцентр Стольник. Приїхала до нас машинка интересная, Jaguar XF 250 с 3-литровым бензиновым фордовским двигателем, ZTF-овская коробка. Хозяин захотел ее полностью восстановить. Это у нас еще один проект. К сожалению, кто следит за нашим каналом, Mercedes Геленваген, хозяин запретил нам в оконцовке снимать. Поэтому последнее видео не вышло. Эту машинку мы будем снимать, по крайней мере постараемся от и до. Сейчас мы вот так вот разобрали ее. Будет восстанавливаться. Сейчас, точнее, мы сняли подрамник. Будет замена подрамника. Он уже подгнил. И там саленблоки надо будет менять. У нас есть другой подрамник, мы его восстановим. Будет восстановление двигателя, неплавная его работа, и пинается коробка, будет тоже восстановление коробки. Будет также рихтовочные покрасочные работы данного автомобиля, будет краситься кроме крыши полностью все. И также мы будем вычищать, обрабатывать полностью днище. Есть у нас тут проблемы по нему, ржавчина. Вот такие вот моменты. Все это будет полностью, пока она на подъемнике будет сниматься. И двигатель, и коробка. Все защиты полностью, все будем обрабатывать, вычищать. Так что следите за нашим каналом. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всего вам наилучшего. До новых встреч. СТО Киев, автоцентр Стольник.